Все россияне говорят о втором президентском корпусе. Вы наши герои, восхищаемся вами, На два президентских срока Путина Владимира Владимировича и на курс председателя. Мы сегодня поздравляем моряки шли, моряки. У них красивая военная форма такая, красивая. Замяшки, все, вот мы всех поздравляем. Тупнет Владимир. Поздравляем ангела. Сегодня день святого Владимира, как раз в Перми. Сегодня он показывает сегодня в Крыму. Много счастья. Молодец! Он самый лучший президент мира, правда? Да. Прекрасно! Россия вперед! Россия вперед! Да. Да, Россия, армия, Россия, лучший мир! Молодец, да. Вова, Елена Петровна, Дмитрий Петрович. Алло, Людмила Игоревна, мы всех поздравляем с праздником Крещения Руси, ВМС, ВДВ. Алло, Вова, сегодня день Майкл Фута, Крещения Руси, поздравляю с праздниками. ВМС, поздравляю. Крещение Руси, ура. Поздравляем. Поздравляю. Вова, поздравляю. Поздравляю, Крещение Руси. С праздником, ВМФ, ВДВ. ВМФ, ВДВ. Армия России в лучшем мире. Самый лучший президент Владимир. Прекрасно. Россия вперед. Россия на века. Слава. Наша Россия, зачитай. Великая страна. Россия, армия лучшая в мире. Российская. Ура, вперед. Победы. Россия вперед. Молодец! Молодцы! Елена Петровна! Дмитрий Петрович! Мы вас просим избираться на два президентских срока 2017-2022 года.
Самолеты России лучше в мире, там они! Ура! Победа!
Сроком Путина Владимира Владимировича 2012-18-24 года и на пост председателя правительства России, российский флаг державы парит над планетой всей. Российские комплексы, булава, тополь, искандер, калибр, радиотр, ограды, российские крудели. Наша Россия, наш президент, ваша сила, право и честь. Президент России, верховный командующий вооруженных сил России, Владимир Путин, поздравляю вас с гостем. На Красной площади поддержали главного срока Путина 2014 года. Победа на века. Российские самолеты, летчики, самые лучшие в мире. Полетели над Москвой. Важный детский срок Путина 2014 года. Тогда люди Медведев, Единая Россия, Народный фронт, армия, ФСБ, МВД. Всех объединили. Наши Россия. Подвиги, вершения. Ура! За два президентских срока Путина на выборы с открытым сердцем и душой. Самые лучшие летчики в мире, самолеты парили, кружили над землей, над Москвой. Два президентских срока Путина 2024 года, ТТП, Путин, Единая Россия, Народный фронт, армия, ФСБ, МВД. Всех объединили. У Путина Медведева рейтинг самый высший, всенародный, золотой. Наша Россия, наш президент, ваша сила, правая честь. Парад на Красной площади, вечерний полк проходит по Тверской, по всему миру. Сотрудничать с Россией, всем странам надо как можно больше, как можно шире. Парад на Красной площади. Парад на Красной площади. У Путина Медведева, героев России, рейтинг самый высший всенародный, золотой. Наша Россия, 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 за настоящее будущее своей родной страны, Единой России, Народный фронт, стройные ряды, великую процветающую Россию никому никогда не покорить, не победить. Наша Россия, наша лучшая. Ура! Победа на века! Любимой нашей Родине всю жизнь мы посвятим двум президентским срокам Путина, Владимира Владимировича, Т.Д. Путина-Белев, Единой России, Народный фронт, армия, ФСБ, МВД. Все силы отдадим. Ура! Ура! Победа на века! Ура! Победа на века! Владика Великой Победы! Ура! Много видите! Российская армия, для всех очень дороги.
миру, сотрудничеству с Россией. Альтернативы на планете нет. Мы свято хотим и помним имена героев. Ура! Поздравляем! Дедов, матерей, отцов, сынов. Да будет настоящее будущее. Светлое настоящее будущее. Всего человечества, отдавших свои жизни. Пример вас мужества, любви. Пример мужества и верности. Для всех непостижимых. Ура! Самолеты! Летчики! Ракеты России лучше в мире! Поздравляем! Вертолеты! Танки! Российская армия лучше в мире! Поздравляем! Ветераны России лучше в мире! Любить, уважать, ценить Россию! Путин всегда везде! И всех! Вам президент из срока Путина! Вам президент из срока Путина! Владимир Владимирович! Когда Тандер Путин и Денис! Основа всех основ! Мы воспеваем новые дети российской армии! Победа! Я достиг, мы помним! Имена всех воинов, героев! Вашей детстве срока Путина 2012 года. Для всех очень дороги. Миру сотрудничеству с Россией всех стран народов. Альтернативы нет. Всем странам надо свои силы с Россией объединять. Всем странам и США надо России объединять, чтобы ястребы НАТО не смогли мировую войну развязать. Всем странам надо усилия России объединять, двойные стандарты, западные санкции отменять, инвестиции, инновации, капиталовладение в Россию направлять, дружить с Россией, помогать. Путин Медведев, если делают, чтобы на планете не было войны. Все страны дружить, сотрудничать с Россией, обязательно помогать должны. Наша Россия, наш президент, ваша Россия, правый день. Два президента срока Путина. Эскадрильи стрелей видели, стреляли над Москвой. Герои на Красной площади. На Тверской улице. В честь героев мира. В честь отдают двух президентских сроков Путина в 2024 году. Стране родной. Российский флаг державы. Борисов планеты всей. Российские комплексы. Улова в Ополе. Надежную охрану. Российских рубежей. Самолеты, летчики, российская армия, лучшие в мире, прилетели над Москвой. Два президента срока Путина, президента 24 года, президент Путин Медведев, герои России, армия, ФСБ, МВД, ВКС, МФ, ДВ, всех объединили. На новые терпения, подвиги, всем вдохновили. Победа на века. Российские летчики, самолеты, вертолеты, самые лучшие в мире, парили, кружили в открытом небе, небе над Москвой, над землей. Два президентских срока всех объединили. У Путина Медведева рейтинг самый высший, золотой. Ура! Наша Россия, наш президент. Путин Медведев, мировые лидеры, современные Лермонтовы, Пушкины, нефтермедлицы своих полей. Ура! Победа! Победа! Путин и Медведев, самые России, герои России, самые лучшие. С России Путин и Медведев, герои России. Единая Россия, народ, народ настоящий. И семь планеты будущее. Владимир Николаевич, Людмила Ремона, Виктория, Владимир Стелла, Никитя Рожин, Марина Медведев. Просит Владимир Чапунин, император, на два президента. Урок 2024 года. На пост председателя своей партии России Медведев, Дмитрий Андросов. Победа на века! Единая Россия, вся страна! Все за два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2017-2024 года и на пост председателя правительства и партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича. Успех, триумф, победа России на века! Два президента срока Путина, дают нам все силы. В своем выступлении Владимир Путин самым главным сказал: к миру, сотрудничеству с Россией, все страны призвал на подвиг свершения, всех вдохновили. На новое свершение подвиги всех вдохновили. Два президента срока Путина 2012-2024 года, тендер Путин Медведев, свободу прогресса, любви, идеалов.
Да, день России настал. Чтобы все россияне счастливы. Да, час рождения России настал. Два президентских срока Путина 2024 года на первую неделю. Единая Россия, народный срок. Все россияне сердцем и душой верят, любви, надежды, верой. Самой лучшей верой. Господь Иисус Христос, Христос и Божий Мать, всю правду сказал. Господь Иисус правду сказал. А здесь Путин, всем праздником, миру сотрудничеству с Россией призвал. Миру сотрудничеству призвал. За два президентских срока Путин Владимир Владимирович 2020 года. Мы всегда молим. Родите человеческое на месяц России. Поддержал весь личный состав нашего рода. Два президентских срока Путина 2024 года. Все поддержали вместе. Все поддержали вместе. Свобода, прогресс, наша Россия, наш президент, ваша сила права. Наша сила, права, честь. И было радостное чувство видеть президента России, Владимира Путина, Кремля, изнавачу на земле. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича, самые лучшие в мире. Тандемы на медведь, Единая Россия, народный фронт, армия, ФБ, МВД, самые лучшие в мире. Все россияне, вам все веры, правду, службу. Антонов, два президентских срока Путина за 2020 года. Володя, Ильенко, Путин, Медведев, Вера Портников, Чайков, Герасимов, Коноченко, Трусовой, Скворцова, Голованец, все поддержали меня за английский два президентских срока Путина Владимира Владимировича. Винограда, Якунина, Петров, Кузов, Александр Ванюков, Сирицын, Кушунин. Ура! Победа! Наша Россия, наш президент. Два президента срока Путина, армия, ВД, ВП, полиция, Минздрав, защита России, лучшие меры. Господа Божьи, Господа Матери, мы все смотрели. За Русь Святую мы всегда молились. И Господу Христовой Богородице, всем сердцем поклоняемся. Дни возрождения Великой Святой, прославляющей Россию на века прославе. Дни возрождения Великой Святой, процветающей. Два президента срока Путина, 2024 года. Президент Путин, Медведев, Единая Россия, народный фронт, всех объединяем. Объединили. На новом сердце, вот уже тех вдохновений, вы наше знание, вера, добрость, мужество и сила. Наша Россия, наш президент, сила, право, крестит. Мы не Дмитриевские, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Виктория Владимировна, Юлия Юрьевна, Стелла Владимировна, Дмитрий Петрович, Виктория Владимировна, Стелла Владимировна, мы со всеми составом нашего непобедимой армии, участники парада на Красной площади, репетиции, родины Владимира Владимировича Путина, возрождающиеся избиратель на два предельных срока 2012-2017 года и на вопрос председателя правительства и партии «Единой России» и две недели в миллиарды очереди. Ура! Победа на века! Россия! Наш президент! Вас нашу силу, право и честь! Любимой нашей Родине всю жизнь мы посвятим! Двум известным сроком Путина 2012 года. Все силы отдадим. Единая Россия. Россия. Вся страна. Все за два известных срока Путина 2012 года. Единая Россия. Сегодня и всегда. Победа на века. Победа на века. Наш президент. Ваша сила, право и честь. Великая победа России. Мы вас поздравляем. Много счастья, здоровья, успеха вам желаю. Вам желаю. Самый любимый день, самый любимый день победы. Путин, и без веры, самый любимый праздник для всех. Счастья, здоровья, успеха вам желаю. От души сердца мы вас поздравляем, чтобы у вас опутывался дальше небо, все везде большой успех. Ваше Божьего благословения на ваши великие свершения и дела. Подвиги. Подвиги. На благо всего Российской процветающей России. На благо всего мира, поступления мира во всем мире. Блага я во мне, долгие, гая мне, долгие, гая.
Ура! Ура! Победа на века! Победа на века! Уважаемый господин президент России, верховный командующий вооруженных сил России Владимир Владимирович Путин, поздравляю вас, ваших родных праздниками близких. Праздниками 1 мая, 9 мая. Владимир Владимирович Путин, Мелиоточек, Петя, ваших близких, поздравляю вас с праздником 1 мая, 9 мая. Все манифестации трудящихся, бессмертный полк, все поддержали военный парад на Красной площади. Мы несем близкие. Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Людмила Ивановна, Елена Петровна, Юлиана Максимовна, Иван Максимович, Дмитрий Петрович, Серафима Дмитриевна, Виктория Владимировна, Юрий Владимир, там все Марин Владимир. Мы со всеми участниками грандиозной многомиллионной манифестации по всей России на Красной площади. Очень просим на Тверской улице, очень просим Владимира Владимировича Путина избираться на два президентских срока 2012-2017-2024 года и на пост председателя правительства и партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича. Самый лучший в мире тандем Владимир Путин, Дмитрий Анатольевич Медведев, партия «Единая Россия», «Народный фронт», «Единогласно», да, армия ФСБ, МВД, ФСБ, полиция России, ВКС, ВВС, ВМФ, ВДВ, администрация Ердовдума, Совет Федерации. Российская армия в Сирии лучшая в мире. Сирия, Новороссия, Россия, армия лучшая в мире. Наша Россия, наш президент, вас на силу, право честь. Было радостное чувство видеть президента в России, Владимира Владимировича Путина в Кремле. Кремле и создавать на земле два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года, тандем Путин Медведев, Единая Россия, Народный фронт, армия ФСБ, МВД, ВКС, ВДВ, самые лучшие в мире. Все россияне вам все веры и правды служим. Два президентских срока, все дружно, единогласно, тандем Путин Медведев поддержали дни возрождения великой, святой, процветающей России на века настали, чтобы жить всем россиянам стало много лучше. Не процветающей России на века настали. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Все россияне сердцем и душой верим. Любви, надежды, веры, самой высшей меры. Господь Иисус Христос и Божья Мать, всем истину открыли. За Русь святую мы всегда молились. Господу Христу и Богородице, всем сердцем и душой поклонялись, всегда. Дни возрождения великой святой, процветающей России на века настали, все поддержали два президента Путина, Владимира Владимировича, 2012-2024 год, тандем Путин Медведев, Единая Россия, Народный фронт, армия ФСБ, МВД, ВКС, ВВДВ, лучшие в мире, наша Россия, наш президент, наша сила, право честь, Россия великая страна, самый достойный президент, самый лучший в мире, достойный президент Владимир Путин навеки навсегда. Два президентских срока Путина, речи программы Путина Медведева, свет струящий и лихий. Христа живой, Христос воскресе, счастье, лучи над всей землей. Священные напевы, зажгли сердца к зарю. Два президентских срока Путина, Владимира Владимировича, 2012-2024 года. Тандем Путин Медведев, Единая Россия, Народный фронт, армия ФСБ, МВД, ВКС, МВС, герои все в строю. Титаник по брусчатке, победоносный шаг. И в небе развивается российской славы флаг. Парад на Красной площади, божественный воссвет. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2017-2024 года. Тандем Путин Медведев, Единая Россия, Народный фронт объединили всех с Единой Россией, священный долг и честь, всеобщая победа и мировой успех. Герои славной армии, отечественной страны, гордится вами Родина во все века и дни. Великая Отчина, любимая страна, вас высший смысл жизни навеки нам дана. Эскадрильи, стрижей, визии взлетели над Москвой. Герои на Красной площади, на Тверской улице честь отдают двум президентским срокам Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Тандем Путин, верим стране родной. Российский флаг державы парит над планетой всей. Российские комплексы, булава, тополи, надежно охраны российских рубежей. И Путин Владимирович присягу принес, слова самые главные от сердца произнес. Все россияне счастливы, все поддерживают два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Тандем Путин Медведев, победа на века. Будет управлять Россией долго и серьезно. Нет войне, нет стандартов западных санкций, нет продвижения НАТО на восток. Победа российской армии в Сирии и во Второй мировой войне для всех
тиран народа, самый главный исторический урок. Американские ракетные удары по Сирии, все люди мира единогласно осудили. Два президентских срока Путина, 2012-2024 год, тандем Путин-Медведев, все дружно всех объединили. Наша Россия, наша идея, наша сила, Россия, Петербург, Москва, мы все мы с вами сегодня и всей страной. Сегодня и всегда. Два президентских срока Путина, Владимира Владимировича, 2012-2014 года. Тандем Путин и Медведев объединили россиян всех на века. Призываем всех голосовать от два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Документы о выдвижении на два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года мы передали в Центральную избирательную комиссию. Нам передать в Центральную избирательную комиссию на имя госпожи Панфиловой. Элла Александровна и партия «Единая Россия» народный фронт. Москва, Петербург, Россия, мы с вами сегодня и всегда. Мы с вами сегодня и всегда. Терроризм и фашизм не пройдет нигде и никогда. С Россией Божья сила, святая благодать. Путин, Медведев, «Единая Россия» народный фронт. На всех фронтах и выборах умеют побеждать. Все страны надо свои усилия с Россией объединять, чтобы ястребы НАТО не смогли мировую войну развивать. Войны и стандарты, западные санкции надо отменять. Инвестиции, инновации, капиталовложения в Россию направлять, дружить с Россией, помогать. Россия – это мессия, ярчайшая звезда. Россия – это всесильна, во всем, везде, всегда. На небосклоне много красивых, ярких звезд. Мы гимн поем двум президентским срокам Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года на пост председателя правительства партии «Единая Россия» Дмитрия Анатольевича, всему российскому народу, за то, что он так много перенес. Он пережил блокаду Ленинграда, одержал победу в Великой Отечественной войне и в Сирии. Господь Иисус Христос и Божья Мать, все высшие награды двум президентским срокам Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Тандем Путин-Медведев, «Единая Россия» народный фронт, навеки навсегда. Россия – это мессия, ярчайшая звезда. Россия – это всесильна, во всем, везде, всегда. На небосклоне много красивых, ярких звезд. Мы гимн поем двум президентским срокам Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Тандем Путин-Медведев, «Единая Россия» народный фронт. Наша Россия, наш президент, ваша сила, правый честь. Петербург, Москву, мы все здесь любим, гордимся мы своей страной. Восхищаться вечно будем, горним небом над Москвой, рекой Невой. Город Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Пушкина Блока, Яна Кронштадтского, Ахматова Любовь, город ангелов, пророков, Божьей Матери Покров, главы всех держав всемирных, вам все честь пришли воздать за великую святую процветающую России. Господь Иисус Христос, Божья Мать и Святая Благодать. Парад на Красной площади, божественный восвет. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года и на пост председателя правительства партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича. Нам всю правду сказал, да, Христос нам всю правду сказал. Иисус его светлое имя, да, всеми чтимые, всеми любимые. Христос его светлое имя, он победу программы и два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Тандем Путин-Медведев самый главный победой назвал. И мы видим Христа пред собой. Понимаем его наставление, светом высших небесных прозрений. Но победа программы и два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года, тендем Путин-Медведев, самой главной победы большой. Самой главной победы большой. Главный смысл и цель единения. Да, Россия, Путин и Медведева, Единая Россия, народный фронт, есть центр всей вселенной, все народы ведет за собой. Главный смысл – она мировой. Главный лидер – она мировой. Главный смысл и цель мироздания и поддержка всех стран. Мировое признание. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года. Всенародной, всемирной, Христовой любовью одной. Слово было истоком, причиной, началом, дивным светом идущим все ближе и ближе. Дорогим нам знамением, откуда услышали о победе, программе двух президентских сроков Путина Владимира Владимировича 2012-2024 года, тандем Путин-Медведев, Единая Россия, народный фронт. Фронт победа на века. И нам снова открылся простор Поднебесья, да, Иисусу Христу молимся с рождения.
Ночь звезда разгорается, путь на Медведева, гений. Светом новых всемирных, мертвых знаний. Да, Иисусу Христу мы молились рождения. Да, России, Мессии, оплот мироздания. Светом новых всемирных, немертвых знаний. И поддержка всех стран, мировое признание. Два предельских срока Путина, Владимира Владимировича. Главный смысл и цель единения. Наша Россия, наш президент, ваша сила, право и честь. Солдат России, слава и отвага, страну родную защитит всегда. И верность долгу, воинской присяге, стандарту президента армии, полка на Красной площади, на марше, на параде, на воинских учениях и в бою, и на груди геройские награды. Солдат России, он всегда в строю. Ура, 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 великая победа на века! Всем героям ФСБ, МВД и армии родной посвящаем наши песни, служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе, на страже Родины стоите вы надежно. И двум президентским сроком Путина Владимира Владимировича, 2012-2024 года, мы всегда верны. Всегда во всем вам доверяться можно. Вы смелые. Поздравляю вас, восхищаюсь. Тоже поздравьте президента, пожелайте добрые слова. Поздравляю, два президента срока Путина Владимира Владимировича, 2024 года. Ура, победа, высшие награды, путь медведем, героем России. Единая Россия, вся страна, все за два президентских срока Путина Владимира Владимировича, 2012-2018-2024 года, и на пост председателя правительства партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича. Успех, триумф, победа России на века. Радости, звонкие песни в небе звенят над Москвой. Нашей победы радостной вестью над окрыленной землей. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича, 2012-2018 года, тандем Путин Медведев, Единая Россия народа, ведут всех вперед, славим мы подвиг солдатский, славим российский народ, на общих государственном референдуме, все россияне дружно заявляют, да, Господь Иисус Христос и Божья Мать, всех россиян благословляют. Голосовать за два президентских срока Путина Владимира Владимировича, 2012-2018 года, всегда. Наша Россия, наш президент, ваша сила, право и честь. Для любви, для дружбы нет границ, расстояний. Мы шагаемся вместе, вместе Румитрийской партии «Единая Россия», «Народный фронт», «Флаг России», гордо несут, гимн России все вместе, дружно поют. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича, 2012-2024 года. Главный смысл, цель и наше призвание. Россия Путина Медведева, рекордсмен, чемпион. Навсегда и отныне. Пусть всегда будут с Россией Путина Медведева. Господь Иисус Христос, Божья Матерь и Божественный Свет дарит вам, многоуважаемый Владимир Путин и Дмитрий Анатольевич Медведев, дарит вам, Нестор Метлицкий, партия «Единая Россия», «Народный фронт», армия ФСБ, МВД, МЧС, со всеми людьми доброй воли на планете, армия ВДФ, радость главных побед, два предельских срока Путина Владимира Владимировича, 2012-2017-2024 года. Тандем Путин Медведев, Единая Россия, Народный фронт. Всех объединили на новые свершения, подвиги всех объединили. На подвиги всех России Путина Медведева, рекордсмен, чемпион. Нет войне, двойным стандартам, западным санкциям. А миру и сотрудничеству всех стран, народов с Россией. Уверенная, да, Россия Путина Медведева для всех стран, народов. Самая яркая путеводная звезда. Пусть всегда будут над Россией, над мирный сиять небосклон. Все страны, народы хотят с Россией Путина Медведева сотрудничать, дружить, развивать с Россией торговые, экономические связи. Два предельских срока Путина Владимира Владимировича, 2012-2017 года, тандем Путин Медведев, для всех людей дороги, святые.
в борьбе за укрепление мира и за сохранение общих человеческих ценностей Россия Путина Медведева смогла свою экономическую, военную, духовную мощь модернизировать, развить и укрепить. Все люди мира хотят России в мире согласия жить. Армия России лучше мира. За всю историю на долю России выпало немало бед, испытаний. Россия с доблестью, честью, все трудности преодолевала. Господь Бог и правда с нами. Великую святую, процветающую Россию никому никогда не удастся не покорить, не принудить, не победить. Все речи Путина, Медведева все вдохновили. Служите России, служите России все сердцем и душою рады. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2012-2017 года для всех людей есть самые высшие награды, живой неиссякаемый источник новых свежих сил. Нами господин президент России, Верховный командующий Верховного Совета России, наш президент. Просим вас избираться на два президентских срока 2012-2024 года. Поздравляем вас, новый господин президент России, Верховный России, Владимир Путин. Сегодня прекрасно возглавили манифестацию. Путин, Медведева возглавили демонстрацию на Красной площади. Наша Россия, наш президент. Владимир Владимирович, Путин, Миша Антонович Медведев возглавили. Восхищаемся вас. Поздравляем. Успех, триумф, победа всей России. Всего человечества. Ура, победа России, Владимир Владимирович. Поздравляем вас с высшими наградами, орденами, медалями всех стран, континентов. Всех стран, всех континентов. Единая Россия, Отечество, долг и честь. Нобелевские премии мира. Награды ордена «Единая Россия», «Честь, долг и честь», «Единство, веру, славу России», «Наградные грамоты» и «Университет князей», Владимира Перекрестителя, Святой Руси, Дорогого маршала Жукова, Владимира Владимировича Путину, Дмитрия Анатольевича Медведева, Людмиле Александровне, Марии Владимировне, Марии Владимировне, Екатерине Путина, Светлане Владимировне, Лебедеве Медведеве, Бортникову, Шойгу, Герасимову, Бахтину, Колокольцеву, Пучкову, Володину, Матвиенко, Нарышкину, Шашмакову, Володину, Матвиенко, Васильеву, Исаеву, Яровая, Железняк, Железняку, Собянину, Собянину, наша Россия, наш Скворцовой, Голодец, Маркович, Шувалову, Путин, Медведев, Силанову, с праздниками 1 мая, 9 мая прекрасно всех поздравили. Владимир Путин, Медведев, прекрасно с праздниками 1 мая, 9 мая всех поздравили. Два пресс-срока Путина Владимира Владимировича всех объединили. На новые подвиги всех вдохновили. Ура, Путин, победа на века. Медведев, 1 мая, 9 мая. Прекрасно всех поздравляют. Всех стран и народов к миру, сотрудничеству с Россией направляют. Все на планете Путина и Медведева, героев России уважают, почитают, любят, знают. Наша Россия, наш президент, ваша сила, право, честь. 1 мая, 9 мая. Бессмертный полк, самые любимые праздники для всех, счастья и здоровья, успехов вам желаем, от души и сердца мы вас поздравляем, чтобы вам сопутствовал всегда во всех делах большой успех. Парад на Красной площади и бессмертный полк, демонстрация на 1 мая и 9 мая торжественно проходят на Тверской, на Красной площади проходит Владимир Путин, Дмитрий Анатольевич Медведев, Единая Россия, Народный фронт. Всегда с народом. С народом. Наша Россия, наш президент, наша демонстрация, военный парад, на Красной площади, бессмертный полк торжественно проходит по всему миру, всем странам надо дружить, сотрудничать с Россией как можно больше, как можно шире. Наша Россия, наш президент, ваша сила, Россия, Путин, Медведев, Единая Россия, Народный фронт, самая главная на планете движущая сила, Путин, Медведев, Единая Россия, Народный фронт. Все страны и народы на века объединили. Наша Россия, наш президент. Ваша сила, право и честь. Владимир Путин, Владимир Анатольевич Медведев, современные мировые лидеры, современные Лермонтов, Пушкины, Нестор Дмитриевский, свои поэмы посвящаем Путину, Медведеву, героям России, самые лучшие, с России настоящие, всей планеты будущее. Путин, Медведев, мировые лидеры, наша духовная, культурная основа, два президентских срока всех объединили, наша Россия, наш президент, ваша сила, право и честь, Россия великая страна, самый достойный президент Владимир Путин, Тендем Путин, Медведев, Единая Россия, Народный фронт, навеки и навсегда. Ура, победа! Ура, победа! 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 Победа!
Назва президентских сроков Путина Владимира Владимировича на курс председателя. Мы сегодня поздравляем моряки. У них красивая военная форма такая, красивая. Замяшки, все, вот мы все поздравляем. Тукнет Владимир. Сегодня как? Поздравляем ангела. Сегодня день святого Владимира, как раз и переменная. Он показывает сегодня в Крыму, Много счастья. Молодец! Он самый лучший президент мира, правда? Да. Прекрасно! Россия вперед! Россия, армия России в лучшем мире! Молодец, да! Вова, Елена Петровна, Дмитрий Петрович. Алло, Людмила Игоревна, мы всех поздравляем с праздником Крещения Руси, ВМС, ВДВ. Алло, Вова, сегодня день Майского суда, Крещение Руси. Поздравляю с праздниками. ВМС, поздравляю. Крещение Руси, ура. Поздравляем. Поздравляю. Вова, поздравляю. Поздравляю с Крещением Руси. Поздравляю с праздником ВМФ, ВДВ. ВМФ, ВДВ. Армия России в лучшем мире. Самый лучший президент Владимир. Прекрасно. Россия вперед. Россия на века. Слава. Наша Россия, зачитай. Россия, армия в лучшем мире. Российская. Ура, победы. Россия вперед. Владимир. Молодцы. Елена Петровна. Говорят о втором президентском сроке Шпун. Вы наши герои, восхищайте. Мы сегодня поздравляем моряки. У них красивая военная форма такая, красивая. Замяшки, все, вот мы все поздравляем. Тукнет Владимир. Сегодня как? Поздравляем ангела. Сегодня день святого Владимира, как раз и переменная. Он показывает сегодня в Крыму, Молодец! Он самый лучший президент мира, правда? Да. Алло, что? Ну, мы уважаем президента России. Да, давай посмотрим.
Молодцы, все молодцы. Праздником! Многого счастья, здоровья! Здоровья! Ура! Ура! Прекрасно! Россия вперед! Россия вперед! Да. Да, Россия, армия, Россия в лучшем мире! Молодец, да! Вова, Елена Петровна, Дмитрий Петрович. Алло. Людмила Игоревна, мы всех поздравляем. С праздником Крещения Руси, ВМС, ВДВ. Алло, Вова, сегодня день Москвы, Крещения Руси. Поздравляю с праздниками. ВМС, поздравляю. Крещения Руси, ура. Поздравляем. Поздравляю. Вова, поздравляю. Поздравляю, Крещением Руси. Поздравляю с праздником, ВМФ, ВДВ. ВМФ, ВДВ. Армия России в лучшем мире. Самый лучший президент Владимир. Прекрасно. Россия вперед. Россия на века. Слава. Наша Россия, зачитай. Россия, армия в лучшем мире. Российская. Ура, вперед. Победа. Россия вперед. Владимир. Молодцы. Елена Петровна. Дмитрий Петрович. Дмитрий Петрович. Владимир Владимирович. Мы всех поздравляем. Праздниками. Голосуем за два президентских срока Путина Владимир Владимирович. 2012-2014 года. На пост партии Мировины. ВДВ, армия России, лучшая в мире. Ура, победа в веках. Россия вперед! Thank you.
Тимченко, когда ты молишься, чего ты, о чем просишь у Господа? Ну, я молюсь за тебя, ну, Сереж. Так. Да, ну, за Путина, за его семью. Так. Да, то, что я думаю. Очень люблю Александра Марковича. За Машу, Катю, да? Угу. Потому что мы сегодня видим нашего президента, нашу страну, да? Ну, хорошо, ну.
стране дружно и все глаза свои готовы за Владимира Владимировича Путина всегда отдать. Россия единогласно голосует за президента Путина всегда. Он возродил Россию на века. И президенту Путину и славу.